Привет, жители моей большой и прекрасной страны! В этом видео вы за 3 минуты без слов получите полное и ясное представление о современном городе Сочи и как тут классно отдыхать и здорово жить. Но перед тем, как пригласить вас к просмотру, я прошу вас помочь другим людям тоже увидеть это видео. Лайкните его и по возможности напишите любой комментарий. Я уверяю, этого будет достаточно. Смотрим. Скажите здорово в Сочи. Приезжайте в гости. Будем вам рады. Еще раз спасибо за лайк и комментарий, которые помогают показать это видео другим людям. Спасибо, что подписались на мое сообщество о жизни на курорте во ВКонтакте. Всем удачи и увидимся в Сочи. Это Виктор Тарасов. На канале и в сообществе Небздых я выкладываю обзоры сочинских заведений и организаций, сопровождая их своими авторскими комментариями. Только эксклюзивный, интересный и полезный контент о жизни в Сочи. Подпишись. Заявки по рекламе и сотрудничеству принимаются на сайте nibzdых.rf русскими буквами в одно слово.